Ребят, всем привет! Всех приветствую. Видео про то, что вот эта вот борода, она как бы болтается на весте. Ну, борода, наверное, борода, да. Вот, так я случайно увидел ролик, как парнишка, он там ее разобрал, все тут открутил, снял и по бокам положил какие-то, ну, там, неважно, пусть поролон, какие-то прокладочки, по бокам она у него перестала, он все собрал, так у него обнаружилось, что она теперь у него вверх-вниз вот так вот делает. Вот, я как бы не любитель, вот реально вот как бы исправляя косяки, вот все разбирать, прям он там досконально там все это, я вот этого не люблю, я лодырь. Я ищу более легкие пути, легкие. Так вот, не суть, ладно. Как я и предполагал, закрутил я один саморезик таким колхозным образом. Еще раз, да, вот прикуриватель, там флешка, да. Вот смотрите, как бы до закручивания саморезики вот эта вот плоскость саморезиком и вот эта плоскость, это две разные плоскости. Вот это какое-то крепление, там кронштейн, наверное. Вот это борода. И они вот так между собой шик-шик-шик ходили. И на ямках вот так вот еще ходили. Прикрутив вот тут вот саморезик, вот в этом вот месте, я избавился от всех этих проблем. Вот она колом стоит, вообще ничего. Вот. Ни туда, ни сюда, вот, пожалуйста. Вот, не надо ничего разбирать, ничего. Предварительно сверлом, там, двоечкой или троечкой, что меньше самореза, чтобы саморез как бы туго вошел и плотно держал. Вот, мне это очень помогло. Вот, всем удачи. У кого это проблема, устраняйте. Не надо ничего разбирать, тут перебирать полмашины. Вот, до новых встреч.